Всем привет! Это вторая часть. Ну, то есть первая мы идем к бабушке. И мы уходим с тетей. Моя сестра. Она спать хочет, домой хочет. Да. А я пить хочу. Двоюродная понята пуп, кинчевая пуп, кинчевая пуп, пуп-пуп-пуп, пупка, кинчевая пупа. Вставай, вставай. Лучше мы пришли. Кинчевая. Еще 3 часа. Ты меня разбудила. Да. Смотрите. О, это дорога. Еще как-то бака.
больше есть. Да не видно было, да. Не видно. Кинчева-пуп, кинчева-пуп. Видим. Боулинг. Мы уже проходим. Приходим. Мы идем в отель. 999. Да. Бургер. Сперва повезем ее. Повезем. Вот так. Нормально. И вахта стоит. Мама. Домик красивый. Гастроном Вадима. Хостовары, канцтовары, напитки, овощи, фрукты, гастроном, продукты. Продается дом. Номер, мегафон, то есть. Выходи, Ежик. Сама выходи. Не хочу. Я тоже не хочу. Покажи меня. Не видно. Ты черная. Сама ты черная. Не знаю. А я не говорила, что я черная.